Всем привет, я так еще не поздоровалась. Приехала только недавно, ездила в город. В общем, немножко взяла чуть-чуть. Вот. Но я не одна ездила, не на своей машине, поэтому быстро то, что схватила, ну то, что мне нужно было. И обратно. У нас сегодня такой мороз вообще уже. Сейчас, не знаю, наверное, минус 15, наверное, есть. Очень холодно. Прям у меня ноги прям замерзли. Сейчас немножко покажу, что взяла. Я тут половину не буду заносить. Здесь у меня вот тут косточки, спайку взяла. Немножко там вот эти. И там не было кошачьего, взяла вот такой собачий корм. Ну, остальные сейчас там вытащу. Так, сейчас буду доставать потихонечку. Взяла вот сырочки. Как обычно мы берем вот эти клубничные и ванильные. Так, салфеточки у нас тоже заканчиваются. Тихонько не мне, Мир. Сейчас подавишь. Ну все, сын, не шурши. Салфеточки. Так, ну, чек. Не помню, на сколько даже вышел. На 800 рублей. Я немножко там зашла в основном по животным. Закончилось все. Взяла вот такие финики. Вот, можно будет что-то на них, ну, буду что-то, может, испечь, можно добавить. И так есть вместо конфет этих сладкого. Вот они стоили 107, по-моему. Нет, 116. Да, 116 финики, килограмм. Других не было, только такие там были. Взяла тесто 107 рублей. Вот, хочу попробовать. У меня есть там клубника, вишня замороженная. Вот. Ну, клубничка такая у меня осталась, по-моему, перетертая. Может быть, какие-нибудь сделаем рогалики, попробуем к чаю тоже. Так, что еще? Это я взяла. Это уже все в магните. Еще вот кошачий корм был, и все, по-моему, больше ничего не брала. Да. Это я уже в аптеке заходила, взяла. Знаете что? Взяла витамин Е. Хотела 2 пачки, была одна. 70 рублей. Вот такие капсулы. Это я хочу, знаете, маски делать для лица. Вот витамин Е, потому что вообще кожа такая стала дряблая, потому что зима еще. И к нему идет глицерин. Вот это из него можно делать. То есть глицерин. Туда добавляем витамин. И можно еще масло капнуть. Ну, у меня есть масло такое эфирное. Вот 2 глицеринчика. Глицерин не помню, почем был. Амир, сделай потише, сын. И 2 вот такие аскорбинки. Это одна Амиру, одну Мухаммаду взяла. Вот таких 2 штучки. Ну, это все вместе на 200 рублей где-то вышло. Так, вот это. Попробуем масочку, потом скажу. Ну, вообще, говорят, очень эффективная. Можно на желатине делать вместо глицерина. Ну, я решила попробовать на глицерине. Посмотрим. Я хочу и так попробовать, и с желатином какая. Ну, будет разница, нет? Так. Светофор. Все. Дальше. Это уже я забежала в магнит. Думала, сейчас это и все, и домой. Ну, блин, того надо, того, как всегда. Еще зашла в автозапчасти, купила свечи новые. Свечи 600 с чем-то рублей, не помню. Точно 600. Еще хотела взять антифриз, но я не знаю, то ли у меня антифриз, то ли тосол. Не помню. Надо посмотреть, что у меня залито, потом возьму. Долить тоже нужно. Ну, вот такие свечи, в общем. Сказали, хорошие. Ну, в общем. Так, магнит у меня тут тоже вышел на 200. Вот, вместе с этим 3, ну, 4000 где-то я сегодня потратила, грубо говоря. Ничего такого опять не взяли. Чай. Хотела большую упаковку. Амир, сын,
Потише, еще чуть-чуть. Кричит там что-то. Хотела большую упаковку взять. Написано акция, пробиваешь вот этим пикалкой. Нету никакой там акции. Поэтому пока взяла вот такой. Я сейчас пью такой заварной, я себе рассыпной завариваю. А Мухаммад такой не может, и я ему взяла в пакетиках. В общем, так, кетчуп у нас закончился. Вот это уже по ценам не помню. Чай что-то 70, это тоже в районе... вот это 90, что ли, или 80. Кетчуп взяла. Так, взяла свеклы, не знаю, или просто отварим салатик, сделаем, или, может, для борща. Вот свекла на 44 рубля. 1,5 килограмма здесь. Свеклушечка наша. Хлебушки тостовый. Нам нравится такой. Два хлебушка. Так. Молочко. Может, кашку сварим. Вот. Или что-то испечь. Взяла вот такой латте. Ну, просто мне нравится латте. Взяла таких 3 штучечки. Так. Макарошки Амиру. Он у нас поглотитель макарошек. Ой, одна какая-то вылетела. Откуда она могла вылететь? Он порвался, что ли? Да, вот дырочка. И не видела. Мам, сейчас я покакаю здесь. Дурачишься. В туалет хочешь? Нет. Так, спагетти и такие. И здесь у меня еще взяла одну курочку. Она сейчас что-то упала в цене, 169. Последний раз я покупала 190 было. 169. Вот. Можно было побольше запастись, но сейчас пока не вариант. Попозже чуть-чуть. Ой, так. И последний пакетик. Тут у меня тоже ничего особенного. Сейчас посмотрим. Печень взяла. Может быть, тоже что-то приготовим. Даже, может, пирожки. Не знаю. Еще не придумала. Так. Красочку себе взяла. У меня все отросли. Надо краситься. 2 лимончика. На 30 рублей. Так, дальше. Мам, что дальше? Открылся пакет у меня, Амир. Я взяла тебе яблочек вот, побольше. Сейчас. Сейчас, мам, сейчас хлопаю. Сейчас, подожди, надо все помыть, подожди. Мам, Сейчас я будешь. мама, Помою, я потом... мам, я дам. тема. Яблоки вышли на... Ой, не могу, не вижу сейчас. Ну, на 150 рублей тоже. Не особо такие. Цена нормальная. Так. И апельсинчики. Не балуйся, пожалуйста. Апельсины вышли на 4 штучки на 178. Вот апельсины дороговатые. Мандарины не стала брать, в них только... Ну, нету толка там. То есть в них только сахар. Мам, ты Весь витамин С в вот апельсине. это. И все, вот это не буду доставать. Это у меня, я 5 килограмм сахара вот взяла еще. Я думаю, Сразу большую взяла. Пересыпаю сейчас в контейнер. это снега опять. Ну, вот такие вот немножко небольшие сегодня покупочки. Сейчас надо срочно ставить чай. Прям Мам, смотри, что у меня ноги у получилось. меня замерзли. Мам, смотри, что у меня Да, получилось. вот. Мам, что у меня Ладно, получилось? буду все разбирать. Мам, бабушка и знаю. Трындычиха, сейчас сразу крупу уберу. У меня вот здесь крупа. Вот макарошки я кладу. У нас вот... Я хотела еще гречку, забыла про нее. Вообще вылетела из головы. У меня немножко осталось гречку. Я хочу... Вот, я хочу кашу гречневую с молоком. Гороха немножко. Что у нас тут еще? Перловочка есть, манка. Мам, Амир, подожди, пожалуйста. заедь. И вот перловочка. Заедь, мам. Амир, ты можешь подождать? Давай, слезай, не балуйся. Или это не перловочка, я не помню. Перловочка, да. Ну вот горох.
Немножко лапшички, фасолька. Прибавка. Сюда макарошки положим. Вот так. Каковайна. Ой, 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 все попадало у меня. Убивай. Тяжело одной рукой. Убивай. Неудобно одной рукой. Ихние убивай. Может, убивай. Вот так. Выключитесь. Ой, забыла вот эти макарошки. Ну ладно, постойте тут пока. Сейчас и сахар-контейнер достанем. У меня еще сломался ящик. Амир же любит вот здесь сидеть постоянно. Открывает ящички, играет, ну как вот, теребит их. И вот тут у меня сломался вот петля. Вот вылетела петелька. Вот так ящик теперь висит. Надо теперь... Надо снять, правда? Надо теперь его ремонтировать. Так, сейчас сахар будем пересыпать сюда. Вот у меня что? Остатки остались вот такие. Немножко вообще. Ну ладно, буду разбирать, потому что время тянется на камере. Ну вот я сделала рогалики из вот этого покупного теста, которое слоеное, бездрожжевое. Вот такие, они вообще не поднимаются, такие худенькие. Тоже у меня джем вытекает. Не подходит вообще он для выпечки. Но все равно вкусненько. Я сейчас попробую один. Сейчас. Блин, опять горячий. Как... Сейчас, секунду. Вот не стала откусывать, просто разломила. Вот такое тесточко. Ну ладно, надо попробовать. Ой, сыпется. Ну, нормально, вкусненько тоже. Можно из такого делать, когда по-быстренькому надо. Всем приятного аппетита. Шила. Иголочка у меня сломалась. Ой, вот. Уже не первый раз у меня. Я когда переставляю режимы, вот здесь переставляю, и она или сбивается, и бьется вот об железку, и ломается. Вот сломалась иголочка. Поставила новую. У меня тут есть запасные. Но надо купить, потому что у меня такие мало. Одни сотки, 90-е. Надо, может, уже иголки тоже старые, хотя старые лучше, чем новые. Ну и решила разобраться, посмотреть, какие у меня вообще нитки. Ниток у меня вообще нету, считай. Что это вообще мало. И все такие старые, новых давно не покупала. У меня только из новых белый, серый, желтый. А эти все уже доисторические. Вот, ими уже плохо шить, они, ну, уже рвутся. Такие золотистые есть. Вот эта красивая, которую я сейчас шью. Я не знаю, цвет не увидеть так с этой стороны. Она такая, ну, как будто коричнево-золотая, не знаю. Вот это старая тоже бобина. Вот это вообще не знаю, она такое у нее непонятно, из чего она, что ей шить, откуда вообще она у меня, не знаю. В общем, пока у меня переборочка тут идет. Переборочка. Пока иголки искала. Фу, кубик. Это я шумлю. Никого нет. Не переживай. Так, мел. Шила. У меня их два, одно я достала. Надо выкинуть. Это тоже был дорожный набор. Пуговички. Другое место. У меня там целое это с пуговицами. Здесь тоже иголочки у меня были. Еще есть кнопочки, иголочки. Вот еще одно шило.
Даже не доставала. Это я, кстати, помню, даже покупала в Орехово там, в том магазине, где я постоянно все брала, где полимерную глину, ну, все для рукоделия. Я там 2 шила брала, я помню. Остались еще. Не видно, конечно, но что тут смотреть, всякие вот кнопочки, иголочки. Наперстник, это еще 2 наперстка. Это еще мамина, когда в ее вот этом швейном было, я сохранила, остались у меня. Такие старенькие. Так. Ну и тут всякие кусочки ткани. Здесь тоже набор иголочек. Сейчас хочу как-то все это тоже распределить. Здесь что-то, тут это, куча всего. У меня столько иголок, это вообще тьма просто. Вот еще иголочки. Ой, встану. Ну, это, мне кажется, так себе какие-то. Крючок. Кстати, я говорила, начала коврик делать. Вот он мне, я связала косичку. Ой, перевернулась камера, да? Вот косичку связала. Это где-то на пол ковричка. Ну, такого, может, поменьше. Хотела их вот так шить, косы вместе, машинкой. Они тоже не пролазят туда. Сюда. Просто видела, как шьют, вот, чтобы не вывязывать коврика, косички быстрее сплел и шил. А, видимо, у меня машинка все-таки не подходящая, поэтому придется вручную сшивать. Амир, отойди, пожалуйста, здесь у меня иголки, нитки, не надо здесь около меня. В общем, у нас уже вечереет на улице. А вот. Ну ладно, я буду дальше разбираться. Немножко показала, чем занимаемся. Такие красивые узоры на окнах у нас. Сейчас минус 15 показывает. Ну, 14 где-то. Да. Вот такие красивые. Прям вообще так классно. Как Мороз рисует на окнах. Мороз художник. Красиво. Ой. Вот так подальше отойду. Ну, подальше не видно. Вот вблизи красиво. Вообще надо так, да? Прям как будто какие-то веточки. Так интересно рассматривать. А Миру тоже нравится. Он все время рассматривает. Холодно вообще, конечно. На улицке. У нас уже другой день. Я немножко показала, что было в предыдущих днях. В общем, нас засыпает. Опять идет снег. Уже вон и да, эти ступеньки, все засыпало. И вода. Я искала вчера баллончик, опять так и не нашла. У меня был газовый такой, специально ставишь. Хотела спайку вот отогреть, миску. Замерзла, не могу отдолбить. И уткам мне надо тоже. Мы решили, сейчас и оденемся. Амир погуляет заодно. Он там у уток все замерзло. Там вот у них есть железный, который я хочу костер разжечь. И буду на костре отогревать немножко. Сейчас здесь почищу. В общем, мы сейчас оденемся. Немножко почистим двор. Не знаю, правда, сыпет. Может, пока будем чистить, еще насыпет. Но ничего. Кошара. Немножко поработаем на улице. А потом я хочу картошечки пожарить и печеночку. И борщ сварить на вечер. Такие планы. Вот. Колесо, я не помню, говорила на видео, сдулось у меня колесо. Начала качать этот тонометр, или как он называется. Смотрю, качал, потом прям шкала начала бегать. И выкрутила. А из вот этой пипки выходил воздух прямо из нее.
Ну вот, и я не знала, что делать. Как раз увидела соседа, говорю, ну, спросила, что может быть из пипки выходит, значит, и говорю, ну, говорит, поменяй ниппель, а как он там называется, такая железочка. Я говорю, я могу свечи поменять, но это не могу. Ну, он принес свою, все поменял мне, накачал, и все, нормально, колесо работает. Я отблагодарила, дала тыкву. Я знаю, что они едят тыквы, варят. А у меня лежат, мы их особо не едим. Поэтому, в общем, вот так получилось. Спасибо, что хоть помог. А то я даже не знала, думала уже колесо снимать, с дедом ехать, везти его. Вот. Ну, слава богу, сделали. Вчера даже ездила вечером в магазинчик. Ну, такое взяли. Тоже продукты уж не стало. Там не маленько мы взяли тоже колбаски, такой хлебушек и печенье, и все. Вот. И спайку сейчас буду тоже варить. Спайку уже есть хочет. В общем, куча дел. Пошла я за одеждой. Сейчас оденемся. Аккуратно. Оп. Я шла за топором и забыла. Лучше на огороде, а то тут мало ли. Там побольше места. Сейчас хочу попробовать порубить немножко на щепочке. И будем жечь. Столб аккуратно. Мне прям все везде кажется, какие-то дни опасности. Ладно, пойду топор возьму. Давайте. Уже большие, в принципе, тоже можно. Они уже костер такой хорошенький. Давай. Ой. Глаза попала. Ой, тихонько не разруши мне мой. Мой этот. Мам, поближе. Пойду. Давай поближе, чтобы потеплее, да? Да. Снег все идет у нас. Идет снег еще. Молодец, мама. Только меня и попадите. Ну ты отойди чуть-чуть в другую сторону. Иди с этой хоть стороны садись. Нет, я не буду. Сейчас немножко он расплавится. Снег. И вытащим эту льдину. Прям откуда там вода, видишь, льется, да? Главное, чтобы не потушил нам костер. Ну, вот один таз освободили. Надо эту льдышку откуда перенести. Сейчас еще спайка принесу. Сейчас немножко еще подразгорится.
Кубик рвется в бой. Весь уже в снегу, как этот колобок. Куда ты, Куб? Да пожалуйста, иди. Иди. А что ты за меня прячешься? Иди, ты хотел? Санигавка. Вот так провели мы вечер. Сейчас Спайк немножко побегает, да загоним. Дурь выбьется. Амат разомнется из одной косточки. Мы вдвоем его погоняем. Ну а на этом с вами прощаюсь. Всем здоровья, почаще гуляйте. Свежий воздух тоже полезный. Мирного неба всем. Увидимся в следующем видео. Всем пока. Мухаммад, скажешь пока. Мухаммад. Спайк, а ты? Спайк. Пока тоже сказал. Ну, ладно, всем пока-пока.